за мирное небо, за солнце лучи спасибо мы скажем героям войны. За ваше упорство, отвагу в бою склоняем пред вами мы голову низко свою. Памяти я и сейчас я или телевизор гляжу, или читаю. Я не могу лечь, чтоб лежать. У меня сколько живу, столько у меня в голове это все перекручивается. И я без снотворного заснуть не могу. А так тяжко. Теперь забываю, где что положу. Но пусть бы забылось то, что было тогда. Так оно все в памяти. Почему важно помнить о Дне Победы? Чтобы не было еще войны. Чтобы наша молодежь все же как-то думала о жизни, о будущем. Чтобы было чистое небо. Чтобы ваше поколение не знало тех бед и гора, что пережило наше поколение.